Закон о тишине очень громко обсуждают сейчас в областном парламенте. За шум дрели, громкий свист, музицирование и залпы фейерверка в определенные часы липчане могут поплатиться рублем. Законопроект, который внес на рассмотрение в парламент областной прокурор, по сути, защитит липчан от шумных соседей. На них каждую неделю в административную комиссию поступают жалобы. Юлия как страшный сон вспоминает недавнюю ночь. И не одну, это длится уже с прошлого года. Дело в том, что через дорогу от дома у нее кафе, и там любят громкую музыку. Хорошие, мощные колонки, которые включают почему-то в часа в 4 ночи, в 3 ночи, в 5 часов утра. И может продолжаться 5-10 минут. Вот в ночь с этой пятницы на субботу продолжалось, где-то с полчаса. Юлия не одинока в своих страданиях. Крики, музыка, ночной ремонт. У каждого своя беда, если уж не повезло с соседями. С подобными ситуациями сталкиваются сотни липчан. В региональной административной комиссии, к примеру, только с начала года рассмотрели почти 250 материалов с жалобами на шум. А старшему участковому уполномоченному Павлу Копленкову подобные сигналы поступают чуть ли не каждый день. Приходится выезжать на место. Часто бывает, съемные квартиры. Это проблема. То есть в квартирах много граждан проживает. Сдаются квартиры, там происходит распитие спиртных напитков, музыка в ночное время. В областном парламенте решили ужесточить законодательство. Проблема громкая во всех смыслах этого слова. Вводится понятие бытового шума. К нему будет относиться шум, который производится фейерверками, неисправной сигнализацией и днем, и ночью. Допустим, оркестр, который играет под окнами дома. Громкий просмотр телевизора, радиопередачи, шум, песни в ночное время. И вот с этим, благодаря этому закону, мы сможем бороться. Законопроект внес прокурор области Константин Кожевников, а в надзорном ведомстве уже сейчас дают советы, как справиться с шумными соседями. Лучше, конечно, мирным путем с ними договориться. Если не получается, обратиться с заявлением в полицию. Под заявлением собрать подписи соседей по несчастью. Документы передадут в административную комиссию, которая имеет право штрафовать. Последняя инстанция – мировой суд. Туда стоит идти уже со справкой от врача о подорванном здоровье. У Юлии вроде бы все закончилось хорошо после того, как она написала заявление в полицию. Дежурной части сразу позвонили в это кафе. И минут, наверное, через 10 после моего звонка музыка прекратилась, и ее не было ни на следующую ночь, ни через ночь. То есть эти выходные, благодаря этому звонку и нашей полиции, я прожила спокойно. Теперь с этим инцидентом будет разбираться административная комиссия. Штрафы за нарушение тишины колеблются от 500 рублей до 10 тысяч. Татьяна Ермишина, Павел Покидов, Олег Писарев, Мост ТВ.